Всем привет! Сегодня у нас Спринтер 611 мотор, капиталка. Сейчас будем снимать мотор, вытаскивать. К сожалению, видео, которое я до этого снимал по разборке, я нечаянно удалил, поэтому этого не покажу. В данный момент снято 3 форсунки, на втором цилиндре проворот, снят коллектор. Ну и в принципе все. Четвертая форсунка не снята, потому что она закоксовалась, ее не вытащить. Поэтому будем выбивать ее, когда уже снимем мотор. Сейчас покажу. Короче, внутри. Поехали. Вот так вот сейчас выглядит все внутри. Сняты 3 форсунки, четвертая на месте. Вот, даем ее. Вот там все закоксовано. Форсунка не пошла. Ну, соответственно, коллектора нету. Фишки отстегнуты. Ну и по сути все. Сейчас первым делом разберу морду, чтобы ничего не мешалось. Солью антифриз. Ну и, наверное, все. Погнали. Так, в первую очередь снимаем решетку вот эту. Тут она крепится справа под отвертку болт и слева. Ой, что не фокусируемся. Вот. Также отстегиваем здесь вот проволока примотана к решетке, вернее, туманки. Ну и все. Там уже будем снимать верхний телевизор. Далее снимаем фары. Сначала вот эту нижнюю часть фар. Она откручивается. Здесь вот болт под торекс. Дальше, когда ее снимем, вот у нас 2 крепления фар нижних. Вот второе. И сверху 2. Вкручиваем их, снимаем разъемы с фар и снимаем. Далее, так, по фишкам. Вот как у нас выглядят фишки. То есть, вот эту заднюю часть мы оттягиваем назад, и она приподнимается. Что сегодня с фокусом-то? Так, теперь вкручиваем телевизор, верхнюю эту планку. У нас получается по краям 2 болта. Здесь и здесь. И спереди. Вот здесь. И вот тут. Откручиваем их. Замок не помню. По-моему, надо тоже откручивать. Сейчас посмотрю. Но если что, вот 2 десятки еще. Ну, если буду откручивать, то скажу об этом. Все, погнали. Так, вот наш телевизор. Замок остался на месте. Вот тросик. Там легко снимается. Дальше. Надо слить антифриз. Сейчас полезу вниз. Солью с радиатора антифриз. Если есть тут пробка. Если нету пробки, то сниму шланг вот этот. И через него солью. Короче, посмотрим. Сейчас сливаю антифриз. Дальше буду снимать интеркулер. Вернее, вот интеркулер, радиатор. Короче, освобождать весь перед, чтобы ничего не мешалось. Все, полезли вниз. В общем, сливаю я антифриз. Решил сливать здесь. Отсоединил от радиатора шланг. Почему здесь? Потому что машина низкая. Вот. Бампер, вернее, низкий. Плюс он перекрывает радиатор. То есть, если видно,
Ни хрена тут не видно, короче. В общем, для удобства открутил я, получается, масляный радиатор. Он на двух болтах к интеркулеру крепится. Вот у нас интеркулер. Вот эти болты. Дальше соединил патрубки, который с турбины идет на интеркулер. И получается вот этот патрубок. Вот он. Вот. Вытащил интеркулер. Интеркулер у нас крепился здесь вот болт. И здесь. Снизу там не было креплений. Почему-то. И вот они есть. Болтов, короче, не было, поэтому снялось удобно. Ну, соответственно, подвытащил радиатор. Немножко сместил его вправо. То есть туда. И снял патрубок. Так что теперь можно соединять все патрубки. То есть вот у нас, сейчас сфокусируюсь. Вот у нас раз патрубок, здесь патрубок. И можно будет снять радиатор, уже ничего не будет мешать. Все, погнали. Все, вытащил радиатор. Забыл еще про один патрубок. А вот он чуть пониже там идет. Покажу. Вот эти два я показал. Вот он, который ниже идет. Сейчас, наверное, откручу еще здесь патрубок, Как раз с которого я сливал. И всю эту конструкцию оставлю здесь на машине. Или сниму вообще. Так тогда вообще ее снять, чтобы не мешалось. Дальше откручу выхлоп. Вот этот болт. Сниму выхлоп. Хотя снять он, наверное, не даст. Там вот сзади поддержка. Ее, к сожалению, сейчас, наверное, не видно. Хотя не видно. Вот она. Потом буду залезать под машину. Откручу ее, чтобы трубу в сторону откинуть. Так. Ну пока все. Сейчас это сниму. Дальше видно будет. Итак, продолжаем. Снял я патрубок. Крепится изнутри здесь. Вот два отверстия. Вот этот патрубок, который большой, чтобы не мешал мотор снимать в дальнейшем. Дальше. Сейчас буду снимать проводку. Проводка здесь идет одной косой. Вот у нас сама коса. Все вот эти фишки, все поотстегиваю. Все в центр коллектора. Через центр, вернее, коллектора у нас снимется. Все уйдет вниз. Коллектор я оставлю, наверное, на месте. Снимать не буду. Пока не знаю, короче. Смотрим. Скорее всего, не буду. А может, сниму. Хрен его знает. Так, дальше. Ну, дальше пока все. Сейчас займусь проводкой. Дальше уже покажу, что там да как. Вот так вот у нас выглядит пучок проводов. Вот все фишки. Все оттянул. Сейчас вот этот пучок уйдет вниз через коллектор. Там отверстие. Так что, в принципе, тяжелого ничего нету. Все, погнали дальше снимать. Вот так вот выглядит наша коса. Все провода тут. Вот она. Тут еще идет провод на стартер. Сейчас попробую показать. Я уже сорвал. Вот получается на 13 и на 10. Откручиваем. Тоже достаем все.
проводкой почти все. Сейчас отключу стартер. И, по-моему, с этим можно будет покончить. Погнали. Стартерную проводку освободил. Не помню, показывал, не показывал. Гидрач в сторону откинул для удобства. Вот он тут на 3 болтах крепится. Так, отключил лишние патрубки. Здесь вот сзади патрубок, он туда назад мотора идет. Вот он. Где-то там. Вот, будет мешать. Здесь спереди, вернее сбоку, подключил. Так, далее. Далее. Не помню, что показывал, что не показывал. Снял топливные трубки с фильтра. Вот они в стороне тут откиданы. По сути, как бы вроде все. Так, снял сервисный ремень, соответственно. Вот у нас натяжной ролик. Вот у нас под 17 ключ, либо же под торекс. Тут кому как удобней, как говорится. Вот. Дальше вроде как все. Честно, я особо не помню, но насколько мне не изменяет память, надо открутить будет. Вот у нас эта коса, она там, если видно, сейчас попробую сфокусироваться. Особо не хочет. Короче, вот у нас проводка в пластиковом кожухе, она под низ мотора уходит, надо ее отстегнуть. Снизу это все делается. И откручиваем коробочные болты. Ну и, соответственно, снимаем стартер. Откручиваем коробку. Потом останется открутить только подушки. Вот здесь раз болт. Тут где-то второй. И все, мотор можно будет снимать. На улице идет дождь. Поэтому не знаю. Сейчас, если дождь поменьше станет, то залезу, откручу и сниму. Если нет, то все, на завтра переносится. Погнали. Итак, в общем, ждал я, пока кончится дождь. В итоге он не кончался. Пришло время ехать домой. Я уже переоделся, и дождь кончился. Так что это все оставляем на завтра. По сути, осталось открутить только коробку. И все, мотор будем снимать. Ну, завтра это уже покажу. Так что, как обычно, подписывайтесь, ставьте лайки, кому понравилось. Задавайте вопросы, вступайте в наши соцсети. Все, всем пока.